сейчас она не работает, да? Да, она не работает. Проверим. И вот так вот по всей квартире. Вот все розетки, которые, ну, практически все. Только на кухне у нас 2 работают. Понятно. Сразу-то есть, но я нет. И вот также и в другую комнату. Знаете, работает розетка вот эта. Вот эта работает. Вот это работает, Ну да? да, может что-то там выключить. Так, но у нее я вижу отдельный провод. А остальные все по квартире, вот в комнатах, да, они все не работают. И не работает, и даже вот в коридоре, там вот розетка, которая тоже сверху торчит. Ясно. То есть к этим розеткам я вижу проложена новая проводка. Вот к этой и вот к этой. Вот Ну, этот. видимо, да. А вот старая проводка у вас где-то накрылась. Но он-то выглядит, но он развалился. Развалился просто? Вон он даже механически просто развалился. Я его... Сам по себе. То есть, ну, слава богу, значит, с проводкой хоть все Ну, я надеюсь, что сейчас Потому что я смотрела, там лампа какая-то замелькала, которая в розетке была включена. А, вот сейчас, когда... ага. Да, вот что-то там сделали. Понял, И одна лампа... Он у вас на 10 ампер. А раньше его выбивало при нагрузке? Да, выбивала. Ага. Вот Видите, именно его. у меня есть сейчас такой запасной, но он тоже на 10 ампер. Вот, то есть, но надо смотреть сейчас сечение провода. Может быть, сюда больше нельзя ставить. Я сейчас все это посмотрю. Давайте, да. Потому что я, допустим, если бы даже у меня было там на 16 ампер, а не сгорит и проводка тогда. Вот. Да, ну понятно. Так что он же защищает Ну провод. да. Там хоть проводка цела, значит. Ну, будем надеяться, Да. что это единственная причина. Да.
держится. Которые тоже хотят что-то, знаешь, ничего не делают, работать не хотят, а хотят, чтобы так все. А он работает. Да. Тихо. Мы бандиты, прохиндеи, аферисты. Прохиндея, аферист и злодей. Ой, я рассказываю. Нет, не стиху. Давай сюда. Аферисты и злодеи. Ты читаешь, повторяешь? Мы бандиты, прохиндеи, аферисты и злодеи. Где валюта, где... Такие, мне скажешь, слова в песне провокаторы, я вообще поражаюсь. Валюта, Да, аферисты. слушай, текст. Мы бандиты, прохиндеи, аферисты, злодеи. Где валюта, где активы, акции, аккредитивы. Я что такое аккредитивы? В первом классе аккредитивы. Да, где тугрики, рубли, кольца, серьги, браслеты, все сюда аккредитивы. Акция. Короче, акции и аккредитивы это тоже деньги. Только, ты знаешь, только они, представляете, бумаги, документы. По этим документам ты как бы являешься владельцем денег. Слышишь? Как ты понимал хотя бы о чем-то говорить. А потом пошли разные валюты, настоящие придуманные. Фунты, доллары, песеты, Доллары, песеты, евро, тугрики, рубли. Тугрики, тугрики, рубли, кольца, серьги и браслеты, все сюда гони. кольца, серьги, все сюда гони. Давайте вместе. Мы бандиты, прохиндеи, аферисты и злодеи. Где валюта, где активы, акции, аккредитивы. Кошмар, да? Я в такой не выживу. Мы бандиты, Так она вместе с этим тянется, видишь? Или нет? Да не читай. аферисты и злодеи. Где? Где валюта, где активы, акции, аккредитивы. Где валюта, где активы, акции, аккредитивы. Аккредитивы. Короче, давай еще раз. Давайте раз. Мы бандиты, прохиндеи. Есть такая песня. Наша Мы бандиты, прохиндеи, аферисты, злодеи. Где валюта, где активы, акции, аккредитивы.
Чтобы все съесть. Да, ой, ну давай, Надя, хотя бы первую. Да, Надя, Мы бандиты. слушай, это какой-то кошмар. Я понимаю, да, вообще. Я, конечно, понимаю, что снежная королева и все дела, но это вообще... Да бред, согласен. Аккредитив. Я готов поспорить, что даже учителя не знают толком, что такое актив и аккредитив. Что за бред вообще? Причем в остальном это сказка. Более-менее, ну, нормальные слова. И как раз Ночью гладим днем всех, кто если денег нет, Так, давайте проверим эти розетки. Должны работать. Надеюсь. Аллилуйя. Да, есть, да? Отлично. Смотрите, щиток, в принципе, древний, так? Вот. Да, мягко говоря, древний. И рекомендую вам все-таки его поменять. То есть поставить современные автоматы. Вот. Но это можно сделать и на старой проводке. Конечно, в принципе, желательно...